Сегодня мы привезли детей из Красногоровки и частично из Авдеевки, для того, чтобы они провели каникулы в безопасном месте и получили удовольствие от праздничных елок и просто от большого города, в котором можно мирно ходить, не бояться ходить по улицам. 18 детей мы привезли на одну неделю, и следующая неделя будет еще 20 детей. Дети побывают в театре. Побывают на всех елках, попробуют сами создать мультфильмы, мы приготовили для них такую программу, поучаствуют в квестах и будут узнавать об украинских традициях и о истории Украины не из каналов российского телевидения, а непосредственно от их сверстников и студентов наших, и школьников которые живут в Днепропетровске. Мы планируем, что они будут общаться с нашими детьми, у них будут совместные мероприятия, а также, возможно, будут еще дети переселенцы, которые уже здесь достаточно давно. Девочки в пятой, в третьей, во вторую, в первую. Нам постоянно страшно. Потому что э, стреляют. Мы сейчас живем не в своем доме, а снимаем квартиру в городе. Потому что сейчас я живу на Пиромайке, там очень страшно. На днях обстреливали наших соседей город Маринку. Ну, у нас пока тихо, мы будем надеяться и на дальше. Настроение поднимается, все хорошо. Ну, когда обратно, мы сейчас сразу мысли ну, нахлыщ, нахлыщали. То, что опять возвращаться, опять слушать это все. На Рождество я всем пожелала бы мира и спокойствия, чтобы это все закончилось бы скорее. Потому что хочется жить в мирном городе, не слышать этого всего. Потому что это даже детство не назовешь. Здесь что можно уже назвать идиты войны. Тому що відчували на собі, що це таке, і знають, що це таке. І дуже часто були і під обстрілами, і ховалися і в льосі, і в підвалах. Ну і бачили все це. В поза минулому році ми приїжджали також оцій порі, потім влітку ми приїжджали. Потім окремо влітку і діти відпочивали, тут також були запрошені, всім дуже все сподобалося. Ось, і цього разу ми також дуже, можна сказати, щасливі, щасливі, що нас запросили.